Алло, меня слышно? Надеюсь, да. Надеюсь, работает. Короче, говорю всем. Короче, у меня проблемы с компьютером. И, короче, долго искал, чтобы поиграть на телефоне. И наткнулся на такую игру, как Метель. Метель, да. Игра Метель. Здесь на телефоне, оказывается. Музыка почему-то в ноль выкручена. Ну, короче, поиграем в 4. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг. Как вдруг из-за угла старого дома появляется этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко отключилась. Проснулась я уже в старом подвале. Не зная, как выбраться, я заплакала. Подвал, наверное, тот, который был в реальном. Ну, погнали. На этом погнал. Отличка. Все. Это конец первого. Какой принцип? Так жестко, мелко. Да, я обманул систему. Попался! Понятно. Да, значит так. Нельзя обмануть систему. Что я не могу открыть. Вроде бы придется идти. Закрыть. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? А он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Заперто. Ой-ой-ой-ой. Зря это сделал. Ну вставай. Похоже, все. Меньше чуть-чуть. Алло. Зачем ты это сделал? Так, тут ничего нет. Люк спрыгнуть нельзя. Хорошо. Так. Запер. Опа, там что-то есть. Я могу сквозь дверь как-нибудь взять. Есть в некоторых играх баги такие, что можно сквозь стену брать ведь. Давай же. Ить. Наберись, Жень. Видимо, нет. Нельзя. Хорошо. Что? Черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Где? Где? Попробуй за дверью. За какой? За этой? Здесь? Не видь. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу. Ага! Попался! А в смысле, а как он меня видит? Кто сожрал мою колбасу?
Никто не жрал твою колбасу, ты о чем, мужик? Нажмите. Так, ладно, погнали снова. Нельзя, видимо. Так. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? А, он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь тебя вытащить есть тебя туалет. отсюда. У тебя есть туалет. Знаешь, что значит? Значит, ты скибиди. Так, ну тут вроде как все так же. Предмет я, видимо, так и не могу взять оттуда. Да, не получается. Ладно, шум. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Спрятался. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, Что мне делать надо? я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, вот он ушел. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. А я спрятался. Ты не знаешь, что я тут. Хотя так натопал там. Так, ладно. Получилось спрятаться под стол, значит. Но тут больше нигде не спрятаться, если. Так, как же такое? Заперто на ключ. Все тут закрыто. За капец. Так, ничего нету. Где есть? Во льду что-то есть. Что-то есть, да. Показалось. Заперто на ключ. Перевести часы лучше пока не буду. Франк. Нельзя. Съесть? А, ну съел. И чё? Вкусно. Что это такое? Азбука Морзе, что ли, какая-то? Опа. Опа. Так, что у нас? Опа. Ключик. Так, 24 вольт. Сломанный рычаг. Хорошо. Ну, я помню это место. Это во второй главе было. Тут пусто в этот раз. Я что-то сломал, видимо. Опа. Этот перестал. Я думаю, лучше пока включу, потому что если он заметит, то будет не особо весело. Так, у меня есть какой-то ключ. От чего этот ключ? Отсюда? Заперто на ключ. О, открыл. Здесь что? Ой. Ой. Не дотянуться. Стоп. Меня хотели подловить, что здесь осколки останутся. Может, ящик надо будет открыть. Ну да, даже если метла будет, под ящик не получится, если что убрать. Видимо, придется открывать ящик, главное не забыть про это. Ты знаешь пароль от терминала? Нет, и скорее его знает только этот псих. Кажется, у меня есть план. Какой? Потом расскажу. Для начала мне нужно найти респиратор. Хорошо, жду. Мне кажется, ли это какая-то цифра здесь? Так, так, так. 4. Хорошо, я запомнил твою 4. Так. Открыл. Раковина, нет воды. Разбитое зеркало. Ой, разбитое зеркало. Я взял осколок зеркала, хорошо. Можно его обратно? Нет, надеюсь, не заметит. Так. Толчок. Грязная вода. Чё? Там есть что? Там вентиль. Я могу как-то слить эту воду. Дай мне, чем я могу слить воду. Во, вантус, дай мне вантус.
Ой, я взял банку, спасибо. Банку включать. Так, закрыть крышечку, а то еще заметит. Кто открыл крышечку от унитаза? Бас так и будет. Выключу свет. А он школу включает, я думаю, да. Хотя в строкове я не помню такого. Заперто на ключ, там включается свет. Так. Ничего здесь нету. Закрыл. Так. Я хотел еще зайти в календарь. А тут сейф оказался. Опа, опа. На стене. Опа. Что это? Ну, короче, тут девятка, походу, какая-то. Хорошо, у меня есть вентиль. Ничего, у меня вентиль. Труба? Не хватает вентиля. Поставить вентиль. Он замечает вентиль. А вдруг он заметит вентиль? Не забрал вентиль. Было по-любому. Вот же дрянь. Труба лопнула. А? Да. Чё? Кто сожрал мои радужные колечки? Ты серьезно? Какие радужные колечки? Ага! Попался! Надо на приседе, что ли? Ладно. В следующий раз буду на приседе. Хорошо. Ладно, заново. Я помню, как все проходится. Тише, тише, не... Черт! Откуда этот шум? Так, все Тебе нужно спрятался. срочно где-нибудь спрятаться. Да, я знаю. Попробуй за дверью. А могу поймать дверь? Требуется ключ как-то. Могу что ли? Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Плохая концовка, жаль от меня. Видимо, показалось. Метель 2 уже скоро. Ну все, прошел. Все, я прошел. Всем спасибо за просмотр. Хе-хе. Так. Всего, а всего. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы. Ладно. Буду знать, что есть такой баг. Тише, тише, не бой... черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Успел. Простите, я случайно облокотилась Давай. на горячую трубу и обожглась. Там нет горячих труб, ты о чем? Так. Попался! Чуть залагало, Может, на приседе надо? Попробуй на приседе, может там как с этой... Как с ключом. Тише, тише. Черт! Что за Слушайте, меня на приседе все. Нужно срочно А где-нибудь всё? спрятаться. Попробуй за дверью. Попробую поймать дверь. Что за шум здесь был? Случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Не, я не буду это делать, наверное. Хотя ладно, что вы снова услышите этот смешной диалог. Так, франк. Я помню. Тут у меня ключ вот тут, да? Чего? Где? Не помню. Ключ припрятали куда-то. Ключ перепрятали. За сейфом? В холодильник? Нет. За холодильник? Да. Круто. Здесь вантус. Да вантус снова. Не дают вантус. Вот теперь. Как пройти теперь? Тут нужен вантус. Тут красновато. Где мне вантус взять? Нет. Где мне взять вантус? Где вантус? Тряпку беру, тряпку взяла. Хорошо. Ну что, где-нибудь есть вантус? Тут нет нигде вантуза. Что мне делать-то сейчас надо? Не понял. Что за прикол? Меня обезвантузили. У меня нет вантуза. Может, в ящичке было. Ой. Спасибо. Я нашел вантус, но это произошло неожиданно. Так, все, вентиль закрыть. Крышечку на всякий случай. Так. Закрыть все. Слишком темно ее. Так. Не забудь вернуть все на свои места. Я верну на свои места. Так. Даже обогреватель не выключил. Вот же дрянь. Да. Труба лопнула, а? Кто сожрал мои радужные колечки? Какой же тупой диалог, но в то же время не зря добавил. Попался! В смысле попался? Откуда ты знал, что я здесь? Ты офигел? Не помню. Я даже не пошумел никак, алле. Уже починил, что ли? Что-то здесь не так. Я знаю, что что-то здесь не так. Дайте мне пройти. Тише, тише, не... Черт! Что за шум? Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите. Я облокотилась на горячую трубку и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Попался! Да блин! Нельзя ничего делать, когда он здесь, ладно. Подознать. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Черт! Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Где взять мне крючка? Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я... Дарик, Попался! я тебя по спине хотел ударить. Ну что ты сразу попался? Сейчас немного покликаю по нему. Сразу отпнется. Тише, тише. Черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Сейчас я по нему покликаю, он сразу такой ай, упадет, и я его вырублю и быстренько убегу. Ну, не решил. Что за шум здесь был? Простите, я... Кличко. Я случайно Я облокотилась нашел на горячую кличко. трубу и обожглась. Понял.
понял. Сквозь него можно ключ-карту взять. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Уходи. У тебя нет ключ-карты, ты заметил? Тут ключ. Тут ключ, спасибо. Тут вантус. Тут нет вантуса. А есть тряпка, есть тряпка. У тебя есть вантус? У тебя нет вантуса. А где тогда вантус? Мне вантус нужен. Я буду вантузить. Так, забрать. Вентиль. Можно куда-нибудь тряпку сунуть здесь? Вымыть? Нет воды. И куда она делась? И куда она делась? Ну, видимо, поменялась, ну ладно. Сразу возьми стекляшку, чтобы потом не быть в ступоре, что делать. Ну ладно, начинай помыть. Здесь в этот раз не прибавили. Не забудь вернуть все на свои места. Ха-ха-ха. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вот же дрянь. Труба лопнула. Да, труба лопнула. Бывает. Бывает, что трубы лопают. Успеть спрятаться. А в этот раз он меня не заметил. Я взял ключку. Так. Не зря заглянул. Там ключ был. Это ключ за это продвижение. Я воевал. Прям очень жестко. Не понял. А чё это? Чё это? Нет. От ящичка? Нет, ну это нелогично было бы. Клетки. От этой двери. От этой двери, хорошо. Зачем мне вентиль? Еще раз вентилить. Кровать. Красная, синяя, черная. Красная это 4, черная это 9. Где-то еще есть 5. Где-то еще есть число. Ой. Это что? Пять. Я нашел 5. Хорошо. Так. 5, 4, 9, допустим. А, красная, синяя, черная. Это 4, 5, 9. Опа. Рычаг. Зачем мне рычаг? Ладно. У меня есть пустой чайник. Я могу поставить? Не могу поспать. Поспать не получилось, но зато у меня есть какая-то подушка. Что мне делать с подушкой? Порвать? Получилось порвать подушку. Ура! У нас ключ. Ключ от этого? Нет, от этого. Все, у меня все локация открыта. Такс. Я могу вот так вот. Мне брать воды. У меня теперь есть чайник с водой. Чё, чай пить? Или нагреть воду и растопить эту штуку, которую там. Он не может шуметь. Да на нем нету свистка. Откуда на нем свисток? Ну не может быть.
спрятаться под мой любимый стол. Иди отсюда. Говнюк. А? Так. Я там все погоди-ка. закрыл. А я там все закрыл. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Да, все, пошел отсюда. Делайте шестой. Я могу еще раз вентиль? Что за шум? Это типа, чтобы его призвать, окей, постой. Может, Вот же дрянь. Труба лопнула. опять труба лопнула. Ладно, жду. Точно, я ж хотел попробовать растопить. О, получилось. Взять свеча. Почему не свеча? Помолиться. Так. Может быть, поджечь? Поджег? Не получается. А, получилось. Горящая свеча. Не, горящая свеча. Чайник не убрался. Может, воду вылить надо? На кого? В тебя брызнуть водой? Нет. В раковину вылить воду. О, получилось. И чё? Звука Морзе, походу. Долгая, клик, долго, клик, долго, клик. Хорошо. Попробую. Клик, долго, клик, долго, клик. Как? В смысле? Так, долго, клик, долго, клик, долго, клик. Хорошо. О, открыл. Фильтры для респиратора. Где мне взять респиратор? Где мне взять респиратор? Че я тут не посмотрел? Метла, паутина. Да руками эту паутину сорви. Сжечь еще скажи. Да конечно. Капец логично. Я думаю, эту метлу надо убрать. Так. Твою же мать. Откуда этот шум? Там ничего не было же. В вазе пусто. Обманула меня первая глава. Я, наверное, не закрыл. А? Так, погоди-ка. Закрой отсюда. Нет, я не знаю. Здесь кто-то был? Нет, не было, ну не заметь. Кто открыл дверь в ванную? Не знаю. Дядя Вася это был. Дядя Петя. Спокойной ночи. А, тут даже такое есть. Ничего себе. Вот еще без нее. Да, она живая сидит. Сидит, пердит. И чё? Я могу поставить туда рычаг? Может, уехать на лифте надо будет? Нет, хочется так.
там вода? Может, что здесь? Посмотри, вот что в том шкафчике. Вот что в том шкафчике, а? В вазе пусто. Тут ничего нету. Может, не видно, покликать. Ну, я могу убрать. Опа. Отмычку нашел. Расглядел. Офигенно. Открыть. Получилось открыть. Труба. Зачем мне труба? Кому-то этой трубой вломить? Наверное. Или для сломанного рычага. Ну, получится ли? Да, для включения требуется 24 вольта. Но я помню, но надо запомнить это. Вверх-вниз, вверх-вверх. Хорошо. Вверх-вниз, вверх. Вниз едь! Сейчас полюбаться спали. Второй части метели есть секретная концовка. Надо попробовать пройти. Так, Здесь дело не погоди-ка. сейчас, потому что я уже почти Здесь час. кто-то был? Нет! Кто набрал воду в раковину? Да в смысле? Ты это видишь? Никто не набирал воду в раковину, отстань. У меня респиратор. Без фильтров. Ах ты прохвостка! На, он тебя теперь не потравит. На, он тебя Держи теперь не респиратор потравит. и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. В смысле его закрывать надо будет? А как? Надо пошуметь как на будильник. Перевести часы. Перевести. Похавать. Они упадли. Что там случилось? А ты больше ничего не сможешь сделать. Ну что, пришло время покончить с этим. В смысле? Чё? Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. Ах ты подлец! Отравить. Бежи. Закрыть. Я ключ-карту у него уже забрал. Открыть. Бежать, бежать, бежать. Ну беги, да что? Я упал. Вы сбежали от маньяка и помогли выбраться великой жертве. Ура! 14 минут 47 секунд. Время прохождения. Голова достаточно сложная, потому что столько загадок, столько всего. Да, это вполне впечатляет. Разработчик молодец. Всем спасибо за просмотр и всем пока. Что? Топси плей? Прикол. Ну, короче, кто посмотрел, тот красу.